У нас бюджет за первое полугодие 2013 года выполнен на 104%. В абсолютной сумме поступило в бюджет 93 миллиона 597 тысяч гривен. Кроме того, нам государственный бюджет перечислил субвенции на сумму 62 миллиона и дотации в на 20 миллионов. Вот. Цифры неплохие, но в сравнении с 2012 годом вот, мы собрали меньше средств на 14 миллионов 142 тысячи. Вот. Налоговые платежи у нас в основном составляют это из налога на доходы физических лиц, это 74%. Кроме того, у нас есть неналоговые поступления. В спецфонд, из которого финансируются наши капитальные вложения, это и крыша, и дома и утепление в этом году в этом году за первое полугодие пришло 26 миллионов 149 тысяч из государственного бюджета мы недополучили субвенции на сумму 44 миллиона гривен Євген Халин назвав наибольших податковых доноров бюджета Северодонецка, это, как обычно, прат прав об'єднання азот, прат Орхим и закрытое акціонерне товариство НПО Импульс значительная часть на надійшла до міської казни казны, как плата за землю следующая часть бюджета это конечно расходы вот. За первое полугодие мы израсходовали 203 миллиона 349 тысяч гривен. Это по общему фонду. Основными нашими направлениями расходов это было на содержание органов местного самоуправления было израсходовано 12 миллионов 528 тысяч гривен. На образование было израсходовано 68 с половиной миллионов гривен. Тут в этой же сумме и находится и бесплатное питание детей, и э, это первые и четвертые классы. Вот. Дальше следующим основным нашим э, распорядителем средств, куда направляются средства, это охрана здоровья. То есть на нашу медицину за первые полугодие было с 42,5 миллиона гривен. У нас содержание наших учреждений культуры, ДК, музыкальные школы, клубы различные, было израсходно 7,5 миллионов гривен. Мы содержим несколько США, которые по нормативу превышают то, что нам разрешает государство. Тем не менее мы финансируем и на эти цели с начала года у нас ушло 6,3 миллиона гривен. Из крупных расходов у нас значит, есть субвенция из госбюджета, которая идет как компенсация на проезд в льготных категориях. В автомобильном транспорте было расходовано 314 тысяч. В электротранспорте было расходовано 11 миллионов Вот і в на железнодорожному транспорті – 3-4 тисячі. відчутну підтримку з міського бюджету надавали також міським комунальним підприємствам житлосервісам, єдиній аварійно-диспетчерській службі. Тощо в цілому можна сказати, що бюджет виконаний, хоча є певні трудності, які Мы испытываем в части того, что приходится для расчета по заработной плате с бюджетниками, привлекать постоянно кредиты в казначействе вот, на беспроцентной основе. Но ну, тем не менее, в целом можно сказать, что первое полугодие мы по доходной части э, прожили достаточно хорошо. В целом бюджет напряженный, вот. но ну, на сегодняшний день особых проблем. Я не вижу. Вот второй полугодие ожидаем выполнения всех статей, поэтому будем надеяться, что проблем с финансированием наших бюджетных коммунальных судов не будет.